Говорят, под Новый год что не пожелается. Ты хочешь нарушить традиции? Я не хочу нарушить традиции. Я хочу поехать на дачу. А еще говорят, с кем встретишь, с тем и проведешь. Делим участок на три полоски. Ваши по краям, мой по центру. А еще говорят, купи дачу и стань счастливым. Деньги пересчитайте, пожалуйста. С Новым годом! С Новым годом! Счастья! Она интересная. Да нет, это все не то. Я этот дом своим горбом заработала, и делить его ни с кем не собираюсь. Ясно? Она заработала. А я что? На паперте стоял, что ли? А он говорит, поселилась у него какая-то зараза и дед сумасшедший. Я имею право на все. Новый год мы будем встречать все вместе. Я так хочу. Продается дача. В воскресенье на ТВ Рус.